Криптоэнтузиастики, ну что, приветствую вас на канале. Итак, на данный момент давайте посмотрим, что же у нас на биткоине, когда будет пик бычьего рынка, и посмотрим некоторые индексы. Биток у нас, нету никакого притока капитала, вообще просто нету, рынок просто замер, ничего не двигается, альткоины просто мертвы, биток стоит на своих исторических хаях и просто уже очень страшно, потому как... где же движение? Вот что. Вот это вот страшно, то что нету у нас никакого движения. И у нас буквально, если мы посмотрим на сам биток, напоминает нам ситуацию, как было летом 2024 года. Если мы пришли буквально в марте, вот если мы посмотрим, поставим хай 11 марта мы поставили, и только был разворот у нас спустя 100, даже там не в сентябре это было, а в октябре, можно так сказать, 220 дней. Тут, в принципе, у нас аналогичная ситуация. В декабре мы поставили хай, и мы с вами видим, опять же, тот самый разворот спустя 200 дней. Вот еще немножко, еще буквально 20 дней, и будет аналогичная ситуация, как было у нас летом 2024 года. Похожая ситуация, как в прошлом году было. Вот здесь у нас на все это дело у нас ушло 220 дней. Вот аналогичная ситуация и сейчас. Мы здесь уже простояли буквально 200 дней, осталось еще немножко, буквально 20 дней. И будет похожая ситуация, как летом 2024 года. Только альткоины у нас намного ниже по ценам, чем было это все в 2024 году. И скоро биток здесь завершит свой бычий цикл. Сколько у нас в прошлом году было времени, когда мы стояли в пике бычьего цикла с полным распределением? Давайте мы посмотрим. Здесь у нас получается 483 дня. Можно так сказать, 500 дней биток находится в распределении. 500 дней биток находился в распределении, только был альтсезон в этот момент. Что у нас было в 2017 году? Давайте мы посмотрим. Но здесь у нас такая вершина была не двойная, но можно предположить, что распределение биткоина произошло буквально вот в этот вот момент. Это осень 2017 года. И здесь у нас прошло 150, 189 дней, 200 дней. 200 дней у нас ушло на распределение. Если учитывать то, что мы, допустим, до вот этого вот крэша отрисовывали днище, то здесь у нас ушло 378 дней. Вот. И, конечно же, потом был медвежий цикл, но можно даже сказать, что здесь намного меньше было распределения по биткоину. Если мы возьмем с вот этого вот момента по вот этот вот хотя бы момент, то у нас было распределение 200 дней. Здесь у нас было распределение 500 дней. Давайте мы посмотрим, сколько у нас уже ушло. И здесь мы можем предположить... Допустим, возьмем с марта 2024 года, то здесь у нас уже ушло 469 дней. Мы можем представить, что в принципе еще может быть одна волна роста по биткоину. Накинем здесь у нас некую трендовую линию. И здесь у нас получается, если даже мы будем идти по трендовой линии, здесь интересный момент. Мы видим то, что индикатор на продажу показывает как раз в момент касания трендовой линии. Раз был сигнал апрель 23 года, еще был сигнал апрель 24 года и еще был сигнал декабрь 24 года. То можно предположить, что как раз у нас вот эти вот 500 дней мы можем прикинуть, что биток еще может сделать одну волну роста, где-то там, пускай в диапазон 150 тысяч долларов. Может быть такое, что в этот момент мы с вами увидим тот самый альтсезон, если, конечно же, его дадут, этот альтсезон. Будем, конечно же, с вами надеяться. Итак, что у нас тут по комментариям? Денег нет, но вы держитесь. Да, вот это комментарий топовый, крутой. Денег нет, но вы держитесь. Конечно же. Рост будет, но когда все умрут. Не, умирать нам не нужно. Нам умирать не нужно.
Нам умирать не нужно. И здесь у нас... Здесь у нас насобиралось очень большое количество комментариев. Я, конечно же, на все отвечаю. Так, Битдок, подскажи, пожалуйста, как DEX биржу использовать. Ну, в принципе, что, по поводу DEX биржи. Открываем обычную DEX биржу, ну, допустим, вот эту вот. И коннектим кошелек. Нужно, допустим, поставить расширение в браузере. Выбираешь там актив, который ты хочешь обменять, например. Обмен. И вот Connect. Коннектишь кошелек, тот, что у тебя в браузере. Там MetaMask, например, или еще какой-то там ты установил. Или через телефон. И все, сделаешь обмен, и потом эти активы тебе приходят на твой MetaMask, к примеру. В принципе, все. Тут ничего сложного нету использовать эту биржу. Как. В принципе, вот так вот. Где ты сидишь, этот пульт? Такой себе пульт. В бункере сижу. Так, ты продал альткоины? Нет, я ничего не продавал. Альткоины у меня так и есть. Я продал только Aptos. И то часть оставил позиции. Где купить серебро? Ну, где купить? Покупай в банке. Слитки можно покупать, допустим. Я... Тебе барачейн занесла? Нет, да ничего мне барачейн не заносила. Если мы посмотрим на эту барачейн, она уже, конечно, укаталась с момента публикации слез Сатоши. Там уже падение. Давайте посмотрим барачейн, что по нему вообще. Я вообще считаю, что Бера сейчас на данный момент не стоит покупать, потому как, ну, просто-напросто там нисходящий график, и он еще не отрисовал историю. 25 инвесторов здесь есть, Тир 1. Polychain Capital. Есть здесь инвесторы. Разные инвесторы. Но, ну, что здесь? Браун Ховард какой-то там. Framework Ventures. 3 инвестора Тир 1. Мало такие известные. Это не A16Z. Капитализация 174 миллиона долларов. Небольшая. Но все равно. 21% монет в обороте. И если мы посмотрим на график, то просто он куда? Ему еще падать есть куда. Ему еще есть куда падать. И он может даже упасть, например, на диапазон 50 центов. Тут никаких сломов нет, ни бокового движения, ничего нету. Просто-напросто видно то, что есть здесь нисходящий клин. Если мы вот так вот откроем, то нисходящий клин, конечно же, у нас присутствует. Вот так вот. Ну, я думаю, что здесь еще рановато делать какие-то покупки. Нужно, конечно же, выждать. И то, ну, смысл это все покупать, если оно просто-напросто не растет. Допустим, открыть графики L0, L2 решения. Все у нас просто укатывается. Смысл это покупать. Нужно дождаться хотя бы разворота эфириума. Тогда что-то можно будет прикупить. Притом, если Сатоши покупал Atom DOT, а потом он начал переливать Atom DOT в Беру. И сейчас он после точки перелива. Вот, уже просадка 40%. Я в этом не вижу никакого смысла. Я думаю, что здесь еще будет падение. Здесь будет падение, и это только начало по поводу падения. Будут, конечно же, выбивать всех подряд. Итак, что у нас по доминации? На этой неделе мы формируем свечу волчок. Мало ли, может это разворотная свеча. Мы все-таки на этой неделе поставили хай по доминации. У нас здесь был медвежий флаг. Он, в принципе, еще присутствует, но он уже сломлен, потому как мы пошли на перехай. Зачастую, когда у нас идет перехай, то уже медвежий флаг просто-напросто не актуальный. Он уже не актуальный. Но все равно мы на данный момент находимся в таком вот восходящем ровненьком канале. Если мы посмотрим дневку, то у нас буквально вчера был перехай по домке. Сегодня чуть небольшой так отток. Когда это все закончится, просто уже непонимание. Рынок уже находится, например, сломал все анализы, уже все поломлено на рынке. Можно сказать, что все поломлено на рынке, потому как альткоины просто уже не поддаются никакому анализу. Вот и все. Доминация у нас вообще в идеале должна была начать падать где-то в середине апреля.
Вот, 330 дней после халвина биткоина. Вот у нас халвин биткоина. Апрель 24 год, да. Смотрим, 330 дней. Вот у нас как раз припадает на 17 марта. И здесь уже должно быть начало падения доминации. Но мы его не увидели. Доминация опять начала расти. Ну, мало ли, будем надеяться на то, что может быть такое, что цикл у нас растянулся там на 2-3 месяца. Но все равно, если на 2-3 месяца это 90 дней, 330 дней после халвина битка, это у нас примерно припадает на 430 дней, да. Ну вот уже 430 дней, вот в принципе, если на 3 месяца мы растянулись, то здесь уже должен быть примерно пик по доминации битка. И здесь, по всей видимости, может даже формирует двойную вершину. Может даже здесь формирует двойную вершину. А если посмотреть вот так глобально, то у нас здесь получается тройная вершина. Вообще четко у нас здесь отыграла вот так вот тройная вершина. Смотрите. Здесь у нас пик, здесь тоже пик, здесь тоже пик. И будем надеяться, что здесь у нас уже формирует все-таки данный пик. Почистим вот эти вот все линии. Это у нас были блоки сопротивления. Мы их, в принципе, отыграли еще с прошлого цикла. Здесь у нас были имбалансы. Фитили вот эти вот интересные. Что у нас в прошлом цикле? Было ли здесь у нас 3 вершины? Ну, здесь у нас какая ситуация получается? Здесь у нас получается такая ситуация. Раз вершина, 2 вершина. Ну, здесь вот 3-я вершина. Правда, было нисходящее движение в правую сторону, а здесь у нас восходящее движение в правую сторону получается. Вот так вот. Локально, конечно же, здесь у нас присутствуют 3 вершины. Будем надеяться. Вот у нас история, синий шаблон бары. 21 год мы уже должны были давненько уже падать бы, но мы этого не увидели. Мало ли, может быть такое, что события в мире нам не позволяют еще показать какое-то движение. И, конечно же, виднеется здесь у нас такой вот восходящий клин по доминации биткоина. Глобально, если мы прикинем, то у нас вот такой вот восходящий клин есть. Если мы это все дело накинем, то у нас здесь присутствует такой вот восходящий клин по доминации битка. И, по всей видимости, как говорится, клин всегда пробивается вниз. Будем надеяться, что здесь она потечет. Правда, нужно будет повышать цели, потому как я думаю, что, как некоторые думают, что там доминация упадет на 20%, на 30%, я в это особо не верю. Я верю, конечно же, в падение доминации в 49%, вот сюда вот. Ну и то уже нужно, конечно же, цели, наверное, повышать. Ну, хотя бы увидеть падение, ну, на 54%, 55%. Это тоже было бы неплохо, увидеть бы такое движение, и мы здесь бы увидели хороший альт-сезон. Также у нас будет слом, исторический слом, если мы пробьем 70% и уйдем в диапазон 75%. Ну, вот сюда вот, к этой черной линии, если мы пойдем, пробьем, мы уйдем выше, чем 2021 год, то тогда полностью будет сломлена вся доминация битка, и она будет расти, по всей видимости, даже вплоть до 80%. Ну, посмотрим, понаблюдаем. В принципе, вот так вот. Что у нас локально по биткоину? Локально по биткоину уже здесь виднеется то, что формирует повышающиеся минимумы, можно так сказать. Вот у нас раз минимум, вот у нас 2 минимум, вот у нас 3 минимум. Повышающие идут минимумы и повышающиеся тоже максимумы. Допустим, у нас здесь был максимум, здесь уже тоже произошел максимум, здесь произошел максимум. У нас еще нету еще одного максимума. Вот так вот. И также виднеется у нас волновая структура. Одна волна, коррекционная волна. Вот, по всей видимости, будет 3-я волна, 4-я, ну и 5-я. Может быть такое, что у нас биток отрисует здесь еще 5 волн роста. На данный момент мы завершили, по всей видимости, 2-ю волну коррекционную. И покидаем эту точку коррекции, 98 тысяч долларов, по всей видимости, будем двигаться выше. Посмотрим, как у нас откроется следующая неделя по биткоину. Вот так вот. Индексы. На данный момент мы видим то, что NASDAQ у нас пошел на свой исторический перехай. Это у нас фонда. Это вот просто на вот это вот все смотришь,
и офигеваешь. Что бы ты не прикупил бы в этом цикле, либо там какой-то NASDAQ, либо S&P 500, либо золото, либо серебро, ты был бы постоянно в плюсе, либо биткоин. Но если ты купил альткоины, ты просто-напросто терпишь крушение. Уже нет сил, нет сил. И люди, я вижу, пишут в комментариях, то, что уже просто-напросто нет сил, уже очень задолбало, уже хочется покинуть это все дело. Как сманипулировали этот рынок, вернее, как сманипулировали альткоины в этом цикле, это просто трындец какой-то, это просто трындец. Итак, NASDAQ у нас ушел на перехай, и это очень хорошо, потому как здесь была вероятность медвежки, и многие думали то, что мы просто-напросто шлепнемся намного ниже, но это у нас не произошло. Это у нас не произошло, и это очень хорошо, потому как если бы у нас было бы продолжение медвежки по NASDAQ, то это было бы очень бы печально, особенно даже для криптовалют. Вот. Такое вот у нас движение NASDAQ с 2000. NASDAQ у нас двигается буквально с 1985 года. И если бы у нас, допустим, не было перехая, как это было в 2000-х годах, здесь у нас была такая вот рецессия затяжная, нету перехая, то NASDAQ уходит просто вниз. И смотрите, какой длительный период времени у нас был медвежий по NASDAQ. Здесь буквально мы двигались, 16 лет. 16 лет мы были в этом вот боковике. 6000 дней. 6000 дней мы были в боковике. Но потом что-то случилось с этим рынком. И аналогичная была здесь ситуация. Ушли на коррекцию. Подошли к хаю, пробили и ушли выше. Все, и NASDAQ начал безоткатно расти. Вот буквально даже была подобная ситуация в 2023 году. Вот у нас здесь медвежка, тоже у нас по биткоину была медвежка, но здесь мы подошли. Июль 23 года, предполагали все, говорили, что биток будет 0, он дальше не пойдет, но NASDAQ пробивает, уходит на перехай, и дальше мы видим движение. За собой, конечно же, потянул и сам NASDAQ, другие рынки, и также биток потянул. Все рынки начали расти. В принципе, вот так вот. Здесь мы видим то, что у нас NASDAQ пошел уже на перехай. Здесь небольшое движение, буквально 2,5%, но все равно это достаточно для того, чтобы сломать вот это вот нисходящее медвежье движение. Также S&P 500, аналогичная ситуация, уходит на перехай свой. Просто круто посмотреть, как у нас это все дело быстренько здесь откупили. Апрель 2025 года. Трамп пришел к власти и дал, конечно же, возможность закупиться крупным дядям такие фундаментальные инструменты, как фондовый рынок. А они в основном закупаются на проливах, потому как фонду можно покупать всегда, где бы ты ее там не прикупил бы, вот смотрим, неделька проходит, и ты уже в плюсе на 4%. Опять неделька проходит, в плюсе на 4%. Но крупные дяди выжидают, конечно же, проливы, потому как максимально можно заработать на фонде именно на проливах. Если мы вот посмотрим, если бы ты здесь бы прикупил, тебе нужно было выждать бы 77 дней, чтобы ты был в плюсе на 2,5%. А если бы ты взял бы на проливе, буквально уже 8% в плюсе через 60 дней. Так что фонду в основном откупают крупные дяди вот здесь вот на проливах, чтобы максимально на ней заработать. S&P 500 тоже у нас пошел на перехай. Здесь небольшое движение. Если мы посмотрим, что у нас здесь произошло по S&P 500, то у нас здесь... А что ж такое с этой линейкой, ты смотри. У нас на S&P 500 буквально движение 1,5%. И тоже слом, медвежий слом, потому как вот аналогичная ситуация была в 2022 году. Здесь у нас было сильнейшее падение. И потом опять падение, откупов не было. И длительный период времени здесь была медвежка на S&P 500. Мы в медвежке здесь простояли буквально 750 дней. Но тут у нас видно, что эта неделя сломала все вот это вот движение. И может быть такое, что фонда у нас пойдет дальше. Компании будут развиваться. И может быть такое, что скамовозка наша тоже пойдет за фондой. И, конечно же, Dow Jones. Это у нас уже высокорисковые активы на фонде. И они пока что отстают. Но
тоже показывает хороший разворот. Так же самое, как у нас и на крипторынке альткоины, высокорисковые активы, они отстают за битком. Также у нас и Dow Jones, у нас есть здесь отставание. Тут нам нужно еще сделать движение буквально на 3,5%, и мы уйдем на перехай. Может быть такое, что здесь пару недель здесь Dow Jones будет двигаться. В принципе, вот так вот. Довольно неплохо фондовый рынок у нас отрос. Все у нас хорошо отросло, кроме конечно же, альткоинов. Что у нас по альтсезону? Давайте посмотрим, что у нас по альтсезону. И индикатор альтсезона нам говорит прямо пропорционально. Он нам говорит то, что у нас на данный момент биткоин сезон. Нету никакого альтсезона. Похожая ситуация, ну, вроде бы как 20-21 год, вот здесь вот, декабрь 20 год у нас. Правда, мы намного ниже находимся. У нас просто нету никакого альтсезона, ну просто нет. Было небольшое движение у декабря 24 года, и все, просто смотрите, какой здесь идет распил. Моментальный просто вынос всех вперед ногами. Вот так вот. Тут у нас альтсезон показывает декабрь 24 года. Здесь у нас вообще просто трэш. 10 пунктов. 10 пунктов биткоин сезон. Но одно радует то, что по вот этому вот индикатору мы длительный период времени не были в биткоин сезоне. Здесь у нас такое вот касание красной зоны и быстрый разворот. Здесь видно то, что у нас постоянно были быстрые развороты. Самый длительный период времени май 22 года по июнь 22 года. Май-июнь. Буквально месяц, и мы уходим с зоны биткоин сезона. Это вообще локальный индикатор. Альт-сезон он показывает локально. Тут вот в мае он показывал альт-сезон. 10 мая был небольшой альт-сезон. Вот, 10 мая. Там у нас было движение некоторых альткоинов на 2-3%. Что у нас по индексу страха жадности? Давайте-ка мы посмотрим индекс страха жадности, но он особо касается только для биткоина. Биткоин жадность, нужно фиксировать прибыль. Длительный период времени мы находимся в жадности. Был страх только 22 июня на коррекции. Еще был страх 6 июня на коррекции по биткоину. Ну, в принципе, в жадности находимся. Рынок в жадности, и то только по самому биткоину. Рынок, конечно же, на данный момент у нас замер, особенно альткоины, и это мне напоминает мне это все дело буквально 23 год. Аналогичная ситуация тогда была. Биткоин растет, альткоины показали небольшую волну роста в феврале 23 года и начали корректироваться. И они корректировались с марта по середину октября. Только 25 октября у нас было небольшое движение альткоинов и разворот рынка произошел. Тогда в этот момент у нас Solana начала расти. Ну и еще там BNB пошла. И еще некоторые альткоины. Притом BNB, смотрите, неплохо держится. 644 доллара. 644 доллара вообще просто шикарно. Самый топовый альткоин, можно так сказать, среди всех альткоинов, потому как WhiteBit у нас немножко откатил, 46 баксов, Litecoin 85, Pepe 92, Aptos 4,82. Вообще по Aptos очень страшная картина на данный момент. Там у нас 3 вершины, не очень хорошо он выглядит, может быть такое, что будет у нас падать, ну, даже не знаю, очень сложно, конечно. Starknet 10 центов, перестал он уже падать. Dash 19 долларов. OM 20 центов. Ну, OM, я думаю, что вообще лучше не лезть. Baby Doge у нас тоже откатил конкретно. Neuro 35 центов. Sela 25. Melania 10% дала Melania. Неплохо. GMT с камина счета. У нас вообще, в принципе, ничего такого не показывает. USTC 12 центов. Кстати, API у нас показала 18% роста. И тут еще с наблюдаемых активов у нас выросла монетка Kama. Kama у нас показала 2 икса. Она торгуется на Binance. Коля у нас выросла на 22%. Кстати, USTC у нас длительный период времени находится, наверное, в накоплении. Но здесь у нас ничего не пишет, то, что он в накоплении. А если мы посмотрим на график, то его просто сдерживают в этом диапазоне. И он непробиваемый. Мы его еще даже не пробивали. Я
принципе, предполагаю, что USTC может сходить в диапазон как минимум 2,5 цента, но еще и 3,5 цента. Максимально это, конечно же, проторговать ордер блок, который у нас вот здесь вот сформировался. Ну, для проторговки ордер блока мы можем, конечно же, сюда вот сходить. Вот. В то, что там будет восстанавливаться какой-то там USTC, там мы будем лететь на $1, там я в эту чухню полностью не верю. Вот. USTC у нас сжигается, конечно. И может быть такое, что так, давайте посмотрим. 70 миллионов капитализация, 91% монет в обороте, инвестора у нас здесь нету, биржи, она торгуется на всех биржах. И здесь интересный момент. Вы смотрите, USTC не делистится. У нас нету делистинга USTC, у нас нету делистинга Луны Classic, Луны 2.0. Все остальные альткоины делистятся с биржи Binance, а USTC вообще даже не делистится. Интересный момент, что-то здесь у нас спрятано в этом активе. И все-таки, наверное, произойдет какая-то здесь манипуляция, но восстановление я в это очень мало верю. Так, 5 мая мы его рассматривали. Что у нас по объемам? Линия POC у нас так и проходит в диапазоне 10, вернее не 10, а 1 цент. Так мы здесь и находимся. Очень длительный период времени. Опустились мы, буквально вот была небольшая манипуляция здесь на 2 икса на фоне поста слез Сатоши, ну и больше ничего у нас здесь не произошло. Небольшой отскок они сделали. На этом всем деле закончилось все дело. Скоро, я думаю, что завершение лета у нас запустит все-таки этот гребаный альт-сезон. Если не запустит, то биток у нас подойдет к своим историческим хаям. Может быть такое, что он уже подошел, но все равно некоторые индикаторы нам показывают то, что цена биткоина должна быть в диапазоне 150 тысяч долларов. Биток подойдет к своим хаям, развернется на медвежку, и альты просто-напросто умрут. Ну, с такой высокой доминацией альтам будет не сладко. Что у нас по Stock2Flow? Мы уже так начинаем потихоньку окрашиваться. Это уже начинает немножко напрягать, потому как окраска уже идет ближе к желтому. Ну вот похожая вот эта вот окраска, как это у нас было примерно в августе 2021 года. Вот у нас даже если посмотреть, где-то июнь, может быть июль, окраска уже идет ближе к ярко-желтому. Ярко-желтый цвет уже все. Тут уже нужно покидать рынок. Пока еще можно посидеть. Я думаю, что 3 месяца еще можно посидеть, посмотреть, что у нас произойдет. Хотя альткоины, в принципе, ничего не показывают. За исключением пару альтов. Там Solana, Pepe выросла. Что там еще? Dogecoin. И то уже откатил. Tron дал какой-то результат. Все остальное просто укатано. Укатано, очень сильно укатано. И руки просто опускаются. Тотальная зрада. Ну что, на данной прекрасной ноте будем заканчивать. Всем спасибо за просмотр. Всем пока, до связи. Мирного неба. Поддержим канал лайками, подписками, комментариями. Для того, чтобы было продвижение на YouTube. Всем пока, до связи. Мирного неба.